Я буду лучше всех актрис. Успех и зависть будут братья на сцене жизни без кулис, без занавеса наваждений, без явы звуков и шагов. Моя игра из убеждений, сердечной боли и слабов. Заставлю мир клубком свернуться у ног отверженных к слезам, сухим закаменелым ткнуться, как волны к острым берегам. Короной муки возвеличу от сострадания не раз, слезами вашими заплачу из ослепленных светом глаз. Сильней любви моей не будет, вы задохнетесь от нее, сожжет и сушит, и загубит, отнимет все, будто свое. Повергну всех пучину страсти, заставлю жизнь играть с собой. Но слышит глаз Всевышней власти, играет жизнь давно тобой. Ветрами поднятых невзгод.
Начало тоже повторение. Мы в заколдованном кольце, нас нет. Мы только отражение бегущих в небе облаков, причудливых и уязвимых, то ли от жары, то ли от ветров, то ли от прихоти незримых судьбы, разбитые на куски, разбросанные по белу свету. Кому достанутся тиски, кому любовь без сна ответа, кому с ума сгнилым добром, кому отравленное злато, всем все достанется мельком. Какая дьявольская плата, чудовищная кутерьма за миг свободы необъятной, сводящей радостью с ума, лишь тьма достанется бесплатно. Я на вас смотрю, простите, слишком откровенно. Жизнь мгновенна, ей не льстите, что она нетленна. Я выбираю ваши лица ненасытным взглядом. Память позже пригодится, когда станет адом день какой-нибудь случайный, когда солнце сгинет, журавлиный клин отчаяния без меня покинет. Серебристые каналы, красные закаты, жизнь расшатывает шпалы в смоляных заплатах. Кто знает, в чем наша беда? Кто знает, где зарыто счастье? А счастье, милые года, ушедшие во мрак ненастья, минуты близости земной, с огнем недреблющей вселенной, надежда с черной тоской, горящая свечой нетленной, и вечный страх за тех, с кем нас свела путями неземными судьба под маской проказ, с лицом печали и уныния. Перепутанных путях, какой судьбой
каким созвездием дано и предрешено нам встретиться в пути. Я счастлива сейчас, а свет печальный, лишь отблеск бурной радости в груди. Пройдут года, и всех свой час сокроют, останется мгновение судьбы, и лица ваши память нежно скроют, разгладив мне усталые черты. Называется «Судьба». Задумалась судьба над собственной судьбою, тому виной был серый блеклый день. Бродила непрекаянно, шурша листвою, топча без цели собственную тень. На осень злилась, что покой украла, бездарно золотом сорила по земле, богатство гнило на глазах, шатало судьбу от зависти и горести к себе. Казалось ей, в огонь осенний так много лишних красочных штрихов и бесполезных ветреных движений, и все впустую, все для дураков. Прах должен быть уныло, тускло, тленно, не видит глаза безумной красотой. Судьба копила ярость ко вселенной за отделенность выпавшей судьбой. Упорно шла проторенной дорогой, за шагом шаг сквозь заросли потерь, жизнь подчиняя суете убогой, к тщеславию стучась упорно в дверь. И что сейчас, когда вдруг опустела, затихла жизнь, опала суета, тоска зажала немощное тело и поселилась в сердце маята. Что-то мелькнуло в памяти мгновенно и осветило старое лицо. Чьи-то слова шептали вдохновенно. Кто-то молил принять свое кольцо. Какое-то тепло в груди разлилось. Хотелось повернуть назад к кольцу, которое, кто знает, где пылилось. И укатилась к новому крыльцу, что клясть, скрипя непонятое счастье, куда приткнуться с нажитым добром, кому нужны семейные ненастья, скрепленные печатью и пером. Горбатая судьба кривой кривою считала промахи своей судьбы, копила желчь и слабой рукою кидала и удачи на весы. Весы качались, ось земли трещала, земля и небо путали баланс, что промахом судьба своим считала. Весы к удачам клали тот же час. Удачи были, как горох ничтожный, на фоне млечной звездной глубины, однообразно и мелки и безбожно, весы гремило, словно корабли. Жизнь получалась, как дурная повесть. Судьбу качала, словно на волнах, страшило дно безмолвное и совесть, не раз мелькающая бликом в чутких снах. Кому бросать безмолвие проклятие? Кому грозить единственной клюкой? Кто виноват, что золото заклятием лежит на осени золотой косой? Кто, кто, кому, кого до полусмерти? Кричала звездам хриплая судьба, ей эхо отвечало: смерти, смерти, все дадите златые года. Сама себя разъела до скелета, как гриб щипала собственную плоть, не замечая тонкого рассвета весны, поющей чистотой вод. И все же, как судьба нам достается? Трудом, обманом, лестью или с небес к ногам нам падает? И если не убьется, то ковыляет рядом. Перевес весов судьбинных кто исправит? Как перестать мучительно гадать, за что клянется?
поймем, за что друг друга славим и что от жизни все же надо ждать. Так думала судьба, шурша золотой листвою, глядя под ноги с грустью на глазах, последний раз с печалью неземною судьба плутала в звездных виражах. Как-то мне один раз пришла такая какая-то идея, как-то, я не знаю, детская, не детская. Одним словом, я почувствовала, что во мне живут три ипостаси, три каких-то фигуры. И я поняла, это тело, это душа и тень. И вот было такое настроение. И получился, из этого настроения получился диалог. Диалог тела, пожалуйста, куколка тела. Это тело, это, естественно, белая, это душа, и темненькая – это тень. Куколки выполнены своими ручками, моя любимая племянница, Лиза Круглова. Вот, и поэтому сейчас они будут разговаривать между собой. Мы постараемся это вам передать, как это получается. Хорошо, спасибо. Весенний ветер в окна бьется, гоняя облако из грез.
тело. Душа, тебе любое время года ласкает сердце, потому что я твой дом. И непогода меня бьет плетью по лицу, толкается в бока и мчится сорвать одежду с плеч. Тепло ворую в дом свой мчится, чтобы сокрыться вовремя и лечь. Погреться всем нам не мешало, без едких слов и без скандала. Тень. Прозрачная, безликая душа, ничтожная до ума помрачения. Кто мог дотронуться хотя бы до тебя из пустоты незримое сложение? Кто видеть мог тень от тебя, как от весов в золотом закате, проходит сквозь тебя заря, как мертвый взгляд в пустой палате, ютишься, словно дикий зверь, в теле чужом, без своей плоти, заткнув свой слух, захлопнув дверь, оставив телу все заботы. Витаешь вечно в облаках, дворцы песочные слагаешь, звенишь тревогою в умах, во сне и наяву мечтаешь тело. Да непонятная тоска, что за характер, что за свойство будить и бередить с утра душа. Да, я мечтал для осязания, уста для глаз и для ушей, мне не присваивают звание, я непременно для мужей, прозрачно, невесомый пухо, пугливо, как овца. Я третий глаз, я третье ухо, без тела, тени и лица. В младенчестве я незаметно, а в старости, как в горле кость, не размножаюсь, я бездетна, хотя ценю одну любовь. Третий не лишний в нашем трио, тело сгниет, тень пропадет, не обессмертить вас не диво, когда последний час придет. Тень. Придумана, пуста и тщетна твоя изысканная речь. Ты словно воздух непременно, себя нам надо поберечь, чтоб отодвинуть час последний или позабыть его в передней душа. Воздух не видел, но откуда такое колебание в нем? Магнитный бурь, тревога, чудо за серым тягостным окном. Прозрачность плотная, живая, будто незримая рука вам сердце впереди, втыкая тревог от рану до утра, все вывернет в ней наизнанку и раны переворошит, растянет нервы, как тальянку, на них играет и кричит об одиночестве, бессилии, причерной мрачной глубиной, о зыбкости своих усилий, пустых протестах пред судьбой, об отдаленности холодной, родных от плоти по крови, и об отверженных, голодных, верующих на дне в ночи, о трупной пустоте бездушной, страшнее яда и ножа, о тщетности руки берущей, сжирающей живьем себя. Воздух, отец мой, мать, земля, всех убаюкает она. С душой спорить невозможно, не знаю почему, я становлюсь больным, ничтожным, глупею наяву, теряю самообладание, а что страшнее, аппетит, душа, опасное создание, и
въедливее, чем гепатит. Тень. Одну любовь душа лишь цель, хотя бесплодна, как доска. Кто в темноте любовь оценит без меры чаши серебра? Пуста всегда ее котомка, как, впрочем, и она сама. Лишь мелочь брякает там громко на хлеб для нищих и вина душа. Хоть и пуста моя котомка, хоть хлеб мелочный всегда, зато легко на сердце звонко поет, оно смеясь с утра. Могу подняться в поднебесье, могу, как птица, в облаках парить, могу стать музой и песней, могу сама любить. Владею плоть для услада, а дальше пустота, любовь смертельная отрада и без души игра. Чем легче за плечом котомка, рука потомков из бесконечных споров суть. Звенят весенние капели, а может, слышу голоса моей души, тело стели, или просто бьют в колокола. Я слышу говор непрестанный, чем серебристее года, тем громче, громче звук органный, понятней и роднее тьма. Заслушались застыв дубравы, моря, озера в синеве, лишь волны шепчут правы, правы, и звезды радости в мгле. Таким жестоким
Будущее не пережить.
Появились ли ты моими же слезами и оросит печалью дом, и будет виться грусть зелеными листами, дурмани горечи вином. Прими бокал с прозрачными слезами, отпей же счастья женского глоток, того, что сам давил короткими ночами, которые я складывала впрок до той поры. О, я это знала, когда прозрение слепоту сорвет, и счастье рвано красным покрывалом накроет и казнит полет. Я обхожу тебя, как острые углы. Чья-то рука или судьба в отчаянье забила дверь в мой дом, как в час войны. Ты стала чужой в толпе, тоска и скука разведут,
Я вышлю солнышко в конверте и жар своих горячих рук. Скучайте обо мне, скучайте везде, всегда. Я вас не отпущу, только со мною мы во сне летайте, только меня любите наяву. Злому. В ней скрыто истинное зерно, в ней правда мертвого солдата, в ней горечь, слезы и вино. Не властвует над ней время, светящим свистом в никуда, несет лишь память жизни бремя, храня событий шум века. Предавших память ждет расплата, страшнее страшного суда, невинно станет сечь булатом запаленные года, землей, пропитанную кровью, кристаллами застывших слез, предавших память, ждет расплата за бдение мертвого погост. Бессмертный Бог шагает в ногу, с потомками чеканя шаг. Клянемся в родине и Богу, не опоганит землю враг. Гремит прощание славянки над безымянной высотой. Наш реет флаг и дух славянский непобедимую звездой. Память пуще злата.
если бы песня получилась. И завершаем, конечно, завершаем последнее стихотворение. Это моя визитная карточка, которая касается, я так думаю, всех нас. И, конечно, музыкальный финал. Я женщина города мертвых царей, гранита и мраморных ног. Я женщина города дикарей, революционный сапог. Я женщина хмурых домов, заперти, дворов проходных в никуда. Я женщина сумок и трущи, с мозолью больной навсегда. Я женщина ржавых трамвайных карет, кирпичных отравленных труб. Я женщина женщин, стоящих чуть свет и недоцелованных губ. Я женщина всех заблуждений в пути, обманутых снов, острых слов. Я женщина с диким упорством груди и взглядом полуночных сов. Я женщина чада кухонной плиты, смердящей, как старый завод. Я женщина вовсе не ваши мечты, изнанкая наоборот. Я женщина женщин с лицом изнутри, с тенями прилипших забот. Я женщина женщин горящей души. Мы звезды, а все небосвод. Теперь наоборот, улыбнитесь, что-нибудь скажите. Танечка. Танечка, Танечка, махни мне ручкой, пожалуйста. Вот так вот. Вот так, да, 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 да. Александр, не Нет, Леночка, я уступаю. Между двумя домами, как всегда, мы всегда просим. Не, не.